Safe, Black. Hold it, bro. Hold it. Safe, safe, safe. Sound, bro. Safe, bro. Good point. Safe, bro. See you later, man. You wanna cheat on me? I pay for this car, you stupid bitch, huh? Now you fucking laughing, you stupid bitch. Keep fucking playing with me. I'm not playing with you. I will fuck you up. I know where the fuck you live. Regina Duarte, Антонио Фагундес, Габриэла Дуарти, Фабио Асунсон, Вивиан Пазмантер, Каролина Дикман, Одион Вагнер. А кто мой любимый котик? Ты мой любимый котик? Самый-самый любимый котик? Да. А бандит кто? Я пытаюсь пальцами на ножах забиться в пол. Ça va, Amy? Je te dérange pas? Non. Amy, tu vas tomber. Я веду себя так, как я считаю нужным. В этом моя прелесть. А на вас мне наплевать. Все! Нападаю, решил. На. Ты что делаешь, детем? Шон! Ты посмотри, какой бандит, а! Шон! Нора, вмажь ему как следует. Да, правильно, в лицо скажи. Бессовестно пристаешь к маленьким. Съемка сделана в середине 90-х. На ней лидеры самой кровожадной группировки России – Ореховской. Встречи, разборки, планирование заказных убийств.
you want to share an imaginary ice cream cone? Do I look like ice cream? What? What is it? What is it? What is it? Okay, show me. Show me. What is it? What is it? Who is it? И кто вынес мне окно? Кто вынес мне окно, Бакс, не знаешь? Как сюда попал? Ты как сюда попал, Бась? Алло, на меня посмотри. Посмотри, посмотри на меня. Как ты сюда попал? Правильно. Через окно. Теперь нет окна. Что делать? А что ты отворачиваешься? А я что-то не поняла. Слышишь, а что ты стала очарована? Что ты вылупилась на меня? Here comes the Boy! Hello, boy! Welcome! Here he comes! There he is! Here comes the boy! Боится, боится. Ну все, придется мыться целиком. Скажи, пожалуйста, как можно готовить, когда ты заняла кастрюлю? У тебя совесть есть? Не отворачивайся, на меня смотри. Совесть-то есть у тебя, а? Ну, опять кастрюлю мыть из-за тебя? Бессовестная. Дай поцелую, колбаса. All right, ladies and gentlemen, that was very good. We're going to do the whole thing one more time. Follow my step.